борьбе с лишним весом есть две крайности. С одной стороны, это жесткие запреты, с другой стороны, можно чуть-чуть перекусить, ничего не будет. Первая истощает, вторая мешает результату. Как вы знаете, я против перекусов, но я за здравый смысл. Я понимаю, иногда лучше сделать маленький перекус, чем потом перетерпеть и вечером съесть полхолодильника. Но перекусы не должны быть отговоркой для того, чтобы съесть просто вкусняшку. Правильно интегрированные перекусы в ваш дневной рацион – это гарантия того, что вы получите только пользу. Сегодня мы поговорим, какие перекусы не мешают похудению, а помогают сохранить равновесие, а какие вам дадут лишние калории. И дам вам конкретные примеры. Начнем с того, почему я против перекусов. Возможно, вы впервые смотрите мои ролики, и вы не знаете, почему я против перекусов. В первую очередь, перекусы – это дополнительные калории. Никто меня не сможет убедить в том, что перекусы – это необходимость для нашего организма. На самом деле, если у нас есть трехразовое питание, перекусы нам не нужны. А если у нас нет трехразового питания, то все наше питание как будто бы получается перекусы. С другой стороны, перекусы очень сложно контролировать. Они незаметно для нас вклиниваются в наш рацион питания как негативные привычки. Если вы питаетесь правильно 3 раза в день, завтрак, обед, ужин, при этом у вас правильный баланс белков, жиров и углеводов, и клетчатка есть, то, конечно, перекусы вообще они не нужны. Многие люди, которые проходили со мной курс интервальное питание, впоследствии признавались мне о том, что они ушли от этих перекусов незаметно, как-то естественно, потому что они наладили естественное питание. Завтрак, обед и ужин по времени. Именно по циркадному ритму. Но давайте разберемся в вопросе, когда нужен перекус. Когда человек в попытках похудеть наступает себе на горло, здесь, конечно, ему двигаться долго не получается. В какой-то момент человек ломается, разочаровывается во всем и снова встает на свои старые лыжи, так скажем. Если можно себе помочь, поддержать себя в стремлении похудеть, но при этом вы не можете выдерживать интервалы большие между приемами пищи, или у вас возникает непреодолимое желание что-то съесть, конечно, нужно здесь в эти моменты внести перекусы. Или с другой стороны, вы можете спросить, есть же люди с тяжелым физическим трудом, которым нужно много есть, чтобы сохранить баланс белков, жиров и углеводов. Этим людям не нужно худеть. Я не видел ни разу человека, который занимается тяжелым физическим трудом с лишним весом. Нет, конечно, люди все разные. Бывают люди более ширококосные, плотные, полненькие, а бывают люди очень худые. Это зависит от конституции, об этом мы тоже много раз говорили. Вы можете посмотреть ролик про конституцию ветер, желчь, слизь с точки зрения тибетской медицины. Вам будет интересно. Перейдем к основной части ролика. И здесь мы разберем, какие есть ошибочные перекусы и какие есть необходимые перекусы, которые не мешают нам достичь своей цели. Сначала ошибочные перекусы. И дам несколько примеров. Это йогурты с фруктами, часто больше сахара, чем десерт. Фитнес-батончики и гранола, скрытый сироп и калории. Булочки, сосиска в тесте, пирожок с мясом и так далее. Очень калорийная еда. Постоянный кофе с молоком. Тоже дополнительные калории. Ну и, конечно, фрукты без белка и клетчатки. Потому что фруктоза метаболизируется в печени, и этот процесс происходит долго. И они, конечно, увеличивают уровень сахара в крови. И в конечном счете такой перекус может привести к голоду с еще большим. Все эти перекусы являются ошибочными не только потому, что они дают дополнительные калории, а они напрямую влияют на обменные процессы в организме. Там, где есть много сахара, мало клетчатки, они всегда создают резкое повышение уровня глюкозы в крови. Резкое повышение уровня глюкозы в крови приводит к резкому увеличению инсулина. Инсулин нужен для того, чтобы обуздать эту глюкозу. А инсулин повышает чувство голода. И поэтому после таких перекусов люди через час-полтора хотят еще есть. Но некоторые из этих перекусов сами по себе являются очень калорийной едой. При этом там ничего полезного и нет. Вот сосиска в тесте. Что полезно? Ничего. Но сосиска в тесте по калорийности это как полноценное второе блюдо будет. То есть встроить эти перекусы
свое рациональное и сбалансированное питание вы не сможете. Если у вас есть такие перекусы, даже не видя ваше основное питание, я точно могу сказать, что у вас есть перебор по калориям. А если есть перебор по калориям, как вы можете похудеть? Похудение достигается за счет отрицательного энергетического баланса. Не за счет продуктов, да, как полезных или вредных. Когда мы хотим похудеть, мы в первую очередь должны следить за тем, сколько калорий мы съедаем в течение дня. Часто ко мне приходят пациенты или люди, приходящие на мой курс интервальное питание, говорят: я смотрю ваши ролики и питаюсь по режиму 3 раза в день. И это не работает. Я начинаю разговаривать, выяснять, как они питаются. Чаще всего я выясняю, что у них есть перекусы. Вот, например, йогурт с какими-то ягодами. Полезно, не перекус, но там дополнительные калории. Или есть другая группа людей, которые говорят: я ничего не ем и поправляюсь. У этих людей нет основного питания. У них день состоит из множества таких перекусов. И они не считают, что это еда вообще. Это как люди, которые поняли, что оливковое масло полезное, и в салаты добавляют 100-200 грамм оливкового масла. Оливковое масло, на минуточку, очень калорийный продукт. Если будем салаты заправлять огромным количеством оливкового масла и это все съедать, салат у нас станет очень калорийным. Теперь я вам дам 5 правильных перекусов и объясню почему. Перед тем, как продолжить, небольшой анонс. Я запускаю следующий поток курса интервального питания, в котором я рассказываю, как сбалансировать свое питание, как найти свой энергетический баланс, как наладить режим питания и как создать свою индивидуальную систему питания для того, чтобы добиться своих целей. Похудеть, набрать вес, снизить плохой холестерин, улучшить чувствительность к инсулину, избавиться от преддиабета. Вы сможете проработать свои привычки. И главное, понять, что изменив питание, вы можете изменить себя. Еще одним приятным нововведением этого курса станет лекции психолога, в которых она будет рассказывать о психологических факторах, связанных с питанием. И этот поток интервальное питание 3.0 будет интересен даже тем, кто уже проходил ранее со мной курсы интервального питания, для того, чтобы закрепить, углубить свои знания. Вся дополнительная информация, а также записаться на курс вы можете по ссылке в первом комментарии. Первый – это стакан кефира или йогурта без сахара, и туда можно добавить немного семян чиа, льна или тыквенные семена. Такой продукт нужно употреблять до 3 часов дня, потому что там много кисломолочки, слизообразующих продуктов. Вы получите белок, жиры и, в-третьих, клетчатку. В этих семенах много всяких минералов, витаминов. Все это вы получите. Как результат, долгое насыщение, плюс клетчатка не даст всосаться всему жиру, углеводам, которые находятся в этом продукте. Там углеводов минимум. Второй полезный перекус – это яблоко или груша, плюс горсть орехов. Предпочтительные грецкие орехи. Горсть, когда я говорю, я имею в виду 20-25 грамм, не больше. Что вы получаете? Первое – это клетчатка в большом количестве. Второе – это омега-3 жирные кислоты, которые находятся в достаточном количестве в грецких орехах. Полезные жиры. Третий – белок. Четвертый – витамины, минералы, которые в орехах и в яблоке, и в груше есть тоже много. Это перекус, который не вызовет резкого скачка уровня глюкозы в крови, даст достаточное время насыщаемости и, конечно, не только утолит промежуточный голод, но и это полезная еда. Третий полезный перекус – это овощные палочки с хумусом. Только одна польза. Если морковь берете, или сельдерей, или что-нибудь такое, где много нерастворимой клетчатки, где много витаминов, где много минералов, хумус дает незначительное количество калорий, ну и там белка много, там тоже жиры есть и разные микроэлементы. И плюс подавляете свой неуемный голод на тот момент. Четвертый – квашеная капуста. Это один из самых лучших продуктов, что есть в нашем рационе питания. Что мы получаем? Первое. Квашеная капуста – это не только источник пребиотиков, клетчатки, то есть, да, но и пробиотики. Там много полезных бактерий для нашего кишечника, и они подсеиваются в нашу микрофлору. Второе. Квашеная капуста быстро насыщает. Третье.
Квашеная капуста улучшает чувствительность к инсулину. Только имейте в виду, если съедите слишком много, то потом не захотите обедать. И пятое. Тофу плюс овощи или зелень. Но я бы лучше здесь выбрал зелень, конечно, или зеленые листовые овощи. Это очень полезный тоже продукт. Источник белка, источник витаминов, антиоксидантов и клетчатки. Тофу имеет минимальную калорийность, гликемический индекс низкий. И то, что вас пугает эстрогенами, не нужно на это обращать внимание. Это миф на самом деле. О пользе зелени я не буду вам еще раз рассказывать 1001 раз. Но здесь есть один большой нюанс. Что может сделать все эти полезные перекусы вредными, когда вы хотите похудеть? Не учитывать суточный колораж. Когда мы привносим перекус, то есть вы сидите на трехразовом питании, как я говорю, но вам сложно, и вы хотите что-то внести полезное из этих перекусов, тогда вы должны уменьшить калорийность основного приема пищи. У нас есть базовые правила похудения. Первый, да? Завтрак должен быть 8, обед в час, ужин 6. Второй – это по калорийности сколько. Если мы хотим худеть, завтрак самый калорийный, например, 700 калорий. Обед менее калорийный 500. И ужин еще меньше 300. И дневная калорийность 1500. Если мы туда еще и даже правильный перекус туда вклиниваем, тогда у нас не 1500 будет, а 1650. А это все учитывается. Поэтому вы можете завтрак 600 сделать, обед сделать 400, ужин 200. И внести перекус между обедом и ужином или между завтраком и обедом. Далее я вам расскажу, почему в полезных перекусах обязательно должны присутствовать белки, жиры и клетчатка. Здесь я под клетчаткой имею в виду углеводы. Первый, самое важное, в нашем организме чувство голода – это очень сложный биохимический процесс. И он формируется в результате запроса нашего организма в питательных веществах. Если мы перекусываем одними углеводами, мы не можем удовлетворить этот запрос. Если мы перекусываем одними белками, тоже мы не можем. Поэтому мы должны сбалансированное питание дать именно как удовлетворение этой потребности нашего организма. Именно из-за этого в наших правильных перекусах должны присутствовать белки, жиры и клетчатка. Клетчатка здесь служит как углеводы и как страховочные элементы. То есть, если организму не нужно каких-то белков или жиров, он не хочет его усваивать, клетчатка может на себя взять. То есть, растворимый клетчатка он может абсорбировать и вывести излишки. Дальше я затрону очень важный момент, когда лучше перекусывать, если вы не можете без перекуса. Ни в коем случае, никогда нельзя начинать день с перекуса. День нужно начинать с полноценного питания. Дальше уже между завтраком и обедом 5 часов перерыв примерно получается при интервальном питании. Это большая разница. Для людей, кто не привык, сразу переходить сложно. Вот между ними вы можете перекусить. Например, через 3 часа после завтрака. Так как завтрак более калорийный, можете через 3 часа. И второй перекус может быть через 2 часа после обеда. То есть обед был немного менее калорийный, то есть потом вы через 2 часа перекусили. Если вы будете перекусы делать близко к ужину, скорее всего, ужинать не захотите и от ужина откажетесь. А это приведет к другой ошибке, к тому, что перед сном, вечером вам захочется съесть, вы будете голодны. Я не могу не сказать, что я против перекусов. Давайте разберемся, как мы можем вообще отказаться от этих перекусов. Когда вы переходите на правильное питание, на интервальное питание, вы должны ставить перед собой цель нормализовать свое питание. Нормализация своего питания, что это такое? Убрать все перекусы. Для этого вы не должны сокращать калории, дневные калории в моменте, однократно. Калорийность не уменьшайте, просто создайте сначала режим. Если вы и режим, и калорийность одновременно начнете делать, то практически в 90% случаев вы не сможете без перекусов обойтись. Потом, когда у вас вот этот режим уже сформировался, недели 2-3 прошло, вы можете уже начать снижать калорийность ужина, в
первую очередь, потом обедать чуть-чуть, потом уже за завтрак взяться. На самом деле обо всем этом я рассказываю на своем курсе «Интервальное питание». Ссылка в описании в первом комментарии. Посмотрите. Я отвечаю на все вопросы участников. Дальше. Важно следить за сбалансированностью питания. Белки, жиры, углеводы. Всегда должны они присутствовать. И за ужином никаких углеводов, но белок и жиры именно растительные, обязательно должны присутствовать. И большое количество клетчатки, овощей, чтобы они создавали объем. Объем тоже очень хорошо утоляет голод. Второе – это, конечно, соблюдать режим сна. Когда мы не досыпаем, когда наша психическая энергия истощается, мы хотим восполнить эту энергию едой. И нам хочется все время что-нибудь съесть. И, конечно же, используйте определенные ритуалы вместо еды. Прогулки, там 20-минутные. Или просто пейте вместо перекуса чай пустой. Пустой чай не считается перекусом. Или кофе тоже не считается перекусом. Только если вы туда не добавляете сахар. Или разные фруктовые сиропы, ягодные и так далее. Если вы все это добавляете, это уже перекус. Будьте здоровы!